Что, постепенно разогревается, да? Чуть-чуть теплее стало. Зима ушла. Будь здоров. Что еще хорошего? Да Белч, блядь, выступает, что еще хорошего? Можно, да, просто помолчим, поиграем. Я не сильно мастер слова, если не скажу. Вот, ну следующая песня Крушовица, кто знает, кто помнит. Спасибо. Если нет, то вот. Кто там просил паспорт? Я! Вот! Для тебя! Марию, давай. Спешл пую, блядь! Для тебя! Рассветы туманы!
Футбол, всем большое спасибо, приятного вечера. The Borch. Сейчас придет The Borch. Оба-лина. Спасибо! Охуенно! Охуенно. Блядь, ебать, жестина какая-то. Еще когда к нам приезжали, тоже 2-3 сыграли на улице. Я вот тоже... Гораздо более... Я помнил, что они играли новые. Они даже говорили, мы сыграем вам новое. А в итоге, я нихуя не помню, такой, по-моему, было пиздец. А? Военного конфликта не избежать. Да, военный конфликт будет однозначно. Что происходит, блядь? Ну пойдем посмотрим.